сказать, что эта проблема не только для Украины, а для всего мира. И проблема нерешенная. Учитывая особенность этого заболевания, вы знаете, мы сейчас живем в эпоху так называемых скрытых эпидемий, истинное распространение гепатитов неизвестно во всем мире. Но считается, что в Европе инфицировано где-то гепатитом С, я так поняла, мы про гепатит С да, в основном сегодня поговорим, как о заболевании, которое, во-первых, намного более распространенное, чем гепатит В, а во-вторых, оно гораздо лучше, эффективнее лечится. Это излечимое на сегодняшний день заболевание. Есть конечные точки терапии, в отличие, опять-таки, от гепатита В. Так вот, в, Ев в Европе около 2% инфицированных. Наши эпидемиологи здесь вот присутствующие, наверное, подтвердят, что их данные 3% инфицирования. Однако вот буквально недавно мы получили отчеты Центральной санитарно-эпидемиологической службы Минздрава, где они проводили исследования на антитела к вирусу гепатита С у совершенно разных категорий, у доноров, у здоровых, у пациентов, имеющих патологию желудочно-кишечного тракта и так далее, в общем, то истинная распространенность антител, я повторяю, это не говорит о том, что это столько же больных, но тем не менее она гораздо превышает цифру, чем 3% и составляет в среднем от 7% до 60%, когда речь идет о пациентах наркодиспансеров и так далее. Конечно же, поэтому, конечно, эту проблему надо поднимать, она поднимается во всем мире. И в 2010 году был опубликован доклад секретариата ВОЗ, где все это тоже было сказано. И Маргарет Чен отмечала, что эта проблема не решена еще на глобальном уровне. Мы очень надеемся, что и на глобальном уровне рано или поздно будет стоять вопрос о том, что о каких-то подходах к терапии. Там же в ее докладе звучало о том, что больше, много запасов крови в мире либо вообще, к сожалению, не тестируются в некоторых странах, либо тестируются недолжным образом. Конечно, это все способствует распространению этого заболевания. Что касается ситуации в нашей стране, я хочу сказать, что все-таки нельзя сказать, что ничего за эти многие годы не сделано, несмотря на то, что все-таки, к сожалению, медицинская отрасль не имеет такого финансирования, как хотелось бы. Прежде всего, во многих регионах Украины уже давно функционируют созданные гепатологические центры. С нашей точки зрения, ну это, я думаю, это точка зрения любого здравомыслящего человека, что действительно нужно организовывать службу, потому что... um <sighs> Конечно, больных надо лечить, и обязательно об этом остро стоит вопрос, мы постоянно, немножко позже об этом поговорим, но больные должны получать высококвалифицированную медицинскую помощь. Для этого нужны высококвалифицированные специалисты. Подготовить специалиста, вы знаете, не мне вам рассказывать, сколько надо времени. У нас такие центры созданы, в основном на базе клиник инфекционных болезней. Да, они... Материально-техническая база их не столь хороша, но я еще раз говорю, что, к сожалению, у нас сейчас часто кажется, что место определяет качество медицинской помощи, насколько оно красивое и так далее. А на самом деле люди определяют качество оказания медицинской помощи. Я сегодня уже вспоминала и позволю себе еще раз вспомнить, когда... Всем вам известный Нобелевский лауреат, первооткрыватель австралийского антигена, на заре своей молодости работал в социальной клинике Соединенных Штатов Америки, которая была такая же неприглядная и наводила на него ужас своим, но он очень гордился, каких они там лечили больных. И два руководителя этой клиники впоследствии стали нобелевскими лауреатами. Поэтому все-таки у нас центре есть, они функционируют. Своими силами они, там больные получают определенную помощь, своими силами они регистрируют этих больных. Но, конечно, сейчас остро стоит вопрос о том, что нужно вводить обязательный скрининг. Притом не группам риска. Группы риска сейчас плюс-минус обследуются во всех. Уже есть настороженность, а нужно вводить, с нашей точки зрения, скрининг абсолютно всех пациентов, которые попадают в лечебные стационары. Так как это в свое время было сделано с ХБС-антигеном.